И снова здравствуйте, дорогие друзья, хайырлы эртә, кадерле достар. Мы начинаем новую неделю новым эфиром на канале «Аспекты Башкортостан». А сегодня у нас традиционные аспекты республики за окном. В республике 10 часов и 1 минута почти уже. В Берлине 6 часов 1 минута. И это значит, что все выходит в свое урочное время. И в этом смысле все в порядке. Но не в порядке, конечно, с нашими с вами способами связи. Вот YouTube-трансляция у нас, конечно, идет, и в Telegram-канале она идет. Но мы знаем, что в последние дни с Телеграмом все больше и больше проблем. Поэтому сразу обращаюсь к вам в чате, где мы с вами сейчас будем традиционно общаться. Пишите, пожалуйста, как обстоят дела с блокировками конкретно Телеграма. С другими мессенджерами мы все понимаем. Как Telegram вообще? Домашний интернет, мобильный интернет, с VPN, без VPN. Пишите о своих наблюдениях. Хочется понимать, что происходит, собственно, в Башкортостане с данным способом связи. Хотя мы понимаем, что вот-вот блокировка состоится, тем более, что сигналы, соответствующие Кремлем, уже поданы. Так, ну и 16 марта, я должен сказать, уже половина первого весеннего месяца позади. Хорошо это или плохо, это никак, это просто данность, это факт. Чат оживает. Доброго утра, в Уфе -3, днем до +3, пишет нам Алена. И сообщает, что Телеграм, то бишь, лагает, но не сильно при этом. Я вот, знаете ли, почему спросил? Потому что минувшие дни, прям-таки общаться было невозможно с теми, с кем нужно было меняться файлами. Я даже не про видео какие-то, а вот про элементарные фотографии. То есть пользователь получает некий силуэт, который начинает грузиться, и в конце концов не грузится очень долгое время, буквально часами. Потом что-то, может быть, происходит чудом, и эта загрузка проходит. Вот, поэтому и спросил на самом деле. Хотя свидетельств о том, как дела обстоят в разных местах, не только в Башкортостане, их полно. Здесь мы не являемся какими-то уникальными с вами жертвами произвола режима. Вот. Что ж, как говорится, давайте двигаться и посмотрим, что же у нас к этому часу произошло в стране и в мире. Надо сказать, тут не без позитивных новостей, на удивление. Давайте по порядку. Вооруженные силы России ночью ударили по нескольким украинским регионам. 3 человека погибли в Днепропетровской, Черниговской и Харьковской областях. В результате удара дронов ВСУ по Краснодарскому краю загорелась нефтебаза в Лабинске, сообщает оперативный штаб региона. О пострадавших пока неизвестно. По данным экзит-полов, большинство граждан Казахстана поддержали новую конституцию. ЦИК объявит предварительные итоги референдума в 11 часов по местному времени, 9 часов по московскому. То есть вот-вот уже скоро к концу нашего эфира мы узнаем результаты. Я думаю, многие видели. Если не видели, то сообщаю. Нурсултан Абишевич Назарбаев посетил избирательный участок, и видео с его шуточкой в том числе очень активно гуляет по социальным сетям. Он пошутил, а не надо ли ему показать удостоверение, или они, члены избирательной комиссии, его и сами узнают. Вроде как узнали. А голосовал он в Астанинской опере. Это, насколько я понимаю, здание в центре города, очень похожее на Московский Большой театр. Вот. Как говорится, сюрпризов здесь мы не ждем, но так или иначе любопытно. Далее. США планируют создать коалицию для защиты торговых кораблей от иранских атак в Ормузском проливе, пишет Wall Street Journal со ссылкой на источники. Ранее Дональд Трамп уже призвал несколько стран отправить для этого в регион свои военные корабли.
США уже потратили на войну с Ираном 12 миллиардов долларов. Об этом заявил главный экономический советник Трампа Кевин Хассет в интервью с CBS. По его словам, эти расходы вписываются в имеющийся бюджет, то есть пока не превосходят его. Не менее 10 человек погибли в результате пожара в больнице в индийском штате Одиша, сообщает Reuters. Огонь вспыхнул в отделении травмы и неотложной медицинской помощи. В КНДР прошли выборы в Верховное народное собрание. Явка составила 99,99%, сообщает госагентство ЦТАК. Странно, почему не 199,99%. Потрясающие цифры, конечно. Хотя, кого они потрясают на сегодняшний день? Я думаю, что, в принципе, нормальные люди давно не удивляются тому, какие цифры показывают нам такого рода режимы. А нашему любимому, в кавычках, режиму есть куда, знаете ли, расти, есть куда стремиться. Вот, но самая важная новость, к сожалению, в сводке отсутствует. А вот вы пишете, совершенно верно. Наш дорогой земляк, по сути, да, соотечественник, человек с большой буквы, я скажу, гражданин Павел Таланкин получил премию «Оскар» за лучший документальный фильм. «Господин Никто против Путина» завоевал эту престижную, самую, пожалуй, престижную в мире кинопремию. И это, по-моему, очень приятная, радостная во всех смыслах новость. Я, проснувшись, увидев это сообщение, конечно же, тут же очень обрадовался. Я не то чтобы об этом особо думал и верил. Мне казалось, что номинация на эту премию – это уже круто, это уже достаточно. И, в принципе, не ожидал, что вновь киноакадемики обратят внимание на эту историю войны Путина со всем миром в лице Украины в данном случае, и на то, как существуют такие внутри страны другие проблемы, сопутствующие этой войне, и существуют герои, не побоюсь этого слова, которые об этом говорят. И это случилось. Поэтому, друзья, если кто-то еще не нашел, не смотрел по какой-то причине, обратите внимание. Я думаю, что на просторах интернета не составит труда найти документальный фильм простого учителя из города Карабаш Челябинской области Павла Таланкина, который работал по совместительству видеографом в своей школе и по долгу службы фиксировал все происходящие ужасы. И буквально первые 2 года войны он все записал. И, в общем-то, сделал, по-моему, замечательный труд, который еще будет отзываться десятилетиями, если не веками, потому что это очень важное свидетельство. Вот. И никто не будет обижаться, я очень надеюсь, несмотря на все эти разговоры про этичность, неэтичность, герои, которые оказались таковыми невольно, в конце концов, просто, скажем так, остались в истории, если что. Вот. Поэтому, конечно же, это ключевая новость. Вот. Значит, доброе утро. Я, когда смотрела фильм, периодически сглатывала слезы, пишет Наталья. Ну, а тут как иначе-то? Иначе и невозможно. Я примерно те же самые слова слышу от каждого из тех, с кем удалось обсудить, из каких-то людей близких. И, в общем-то, все аналогично, безусловно. Еще предстоит донести этот фильм кому-то из тех, кому бы я хотел лично донести. Вот. Ну, своей аудитории я, в принципе, об этом сказал сразу. Это то, что нужно смотреть. Мыслей, конечно же, множество, когда ты это смотришь. Я думаю, что вот нашему поколению, которое росло все-таки в 90-е, понятно, что просто это ужасно, да, то есть не с чем сравнивать. Это совершенно разные категории. В наших школах было по-другому. Но мне кажется, даже те, кто учились в советской школе, хотя бы в 80-е годы, могут сказать, что такого мрака и позора даже в советской школе не было, по крайней мере, на закате советской власти. Там все-таки, знаете ли, за карьеризмом, за очковтирательством скрывалось какое-то что-то светлое, знаете ли, какая-то все-таки мысль, какая-то идеология, если хотите, о мире во всем мире и о братстве, она все-таки там была, понимаете, да?
при всем маразме и абсурдности многих вещей, которые тогда уже были, еще были в советской школе, все-таки агрессии ко всему живому наша страна в целом и школа, в частности, не проявляли. А здесь все это пышным цветом цветет, и это ужасно. Там отдельные судьбы, кто как на войну уходит, не сами школьники, а их родственники. В общем, дальше даже рассказывать не буду. Да и бесполезно это. Лучше найти возможность и посмотреть. Я считаю, что это очень важно на сегодняшний день. Это стало еще более важным, как только мы узнали о сообщении о вручении Оскара Павлу Таланкину. Так. Чат ожил прям-таки замечательно. Несмотря на то, что утро понедельника, да? Доброе утро. Так, прошу прощения, мне что-то сообщают. Боже мой, друзья, конечно, на эту тему мы же должны посмотреть ролик. Мы успели подготовить его прекрасно. Давайте мы еще раз, кто не видел, первый раз посмотрим и порадуемся за нашего потрясающего земляка Павла Таланкина. Вот уже 4 года мы смотрим на звездное небо и загадываем самое важное желание. For 4 years, we look at the sky for shooting stars to make a very important wish. Но есть страны, где с неба падают не звезды, а ракеты и дроны. But there are countries where instead of shooting stars, they have shooting bombs and shooting drones. Во имя нашего будущего, во имя детей, остановите все войны сейчас. In the name of our future, in the name of all of our children, stop all of these wars now. Спасибо. Ну что ж, вот так выступил Павел, явно подготовился, подобрал правильные слова. В общем, молодец. Я думаю, что мы еще услышим, увидим его, я надеюсь на это. Посмотрим, может быть, как-то еще проявит свои таланты. Хотя главное дело жизни, в принципе, он уже сделал, можно расслабиться на этот счет. Так, в чате разнонаправленные сообщения. По поводу VPN, вот пишет Азат, и того, как интернет работает, и пишет он, что неправдивые слухи о том, что VPN тоже перестанут работать. Я тут согласен. Для того, чтобы в том числе все VPN перестали работать, нужно, в принципе, физически отключить страну от внешнего контура. Но это, опять же, такая мера, что представить ее крайне невозможно. Пока еще. Даже нам, которые могут уже представить все, что угодно, в связи с тем, на что готов идти режим, вот этого даже я представить не могу, потому что в современном мире стране, которая торгует с зарубежными странами, прежде всего сырьем, нужно как-то с этими странами взаимодействовать. Ну, просто вот на бытовом каком-то банальном уровне. Физическое отключение полное, опять же, может быть где-то когда-то и возможно, но еще не скоро все-таки. Поэтому сервисы в виде VPN будут долгое время спасать. И нужно понимать и пользоваться ими, и это должно стать уже частью обязательной программы для любого нормального человека, безусловно. Так, про Конституцию Казахстана, думаю, сюрпризов не будет. То, что вы в чате обсуждаете, все понятно. И вот Наталья пишет, что закончила в 90-м. Там все было еще свободнее, чем в 90-е. 80-е вы имеете в виду, видимо, да? Да и до перестройки все было иначе. Ну вот, в принципе, я представляю себе, то есть там самоуправление какое-то было, знаете ли, пионерская организация, дружины, как-то пионеры в чем-то участвовали, как-то могли свое мнение высказать. Понятно, что какого там диссидентства явно выраженного быть не могло, но как-то оно выглядело, по крайней мере, даже я, приходя, помню, к старшим братьям, сестрам в школу, видел вот это все, хотя, конечно, я был совсем еще маловат тогда, вот. Ладно, друзья, пишите дальше, будем делиться соображениями, а я все-таки расскажу о каких-то событиях в Уфе и Республике, которые произошли к этому дню, в конце прошлой недели, скажем так.
Вот не обошлось без ЧП. В центре Уфы Что ж такое? Так, минуточку. В центре Уфы обрушилась крыша дома. Под завалами были люди. Писал накануне портал Уфа-1. Речь идет об обрушении крыши в здании на улице Гоголя, 45. Как сообщали источники, сотрудники МЧС извлекли из-под завалов 5 человек. Позже в Управлении гражданской защиты Уфы подтвердили, что пострадавших в результате происшествий нет. То есть все чувствуют себя нормально. Дом Гоголя, 45, расположен в историческом центре. По данным краеведов, это часть усадьбы дореволюционного предпринимателя и банкира Ивана Шапина. Считается, что здание возвели еще в 1880-х годах, хотя в официальных документах иногда указывается 1917 год. Но, видимо, объем снега и его тяжесть сыграли свою роль, и простоявшие почти 1,5 века здания и крыша не выдержали. Ничего в этом смысле удивительного нет. Ну и следить, соответственно, за состоянием было, видимо, некому. Ну а если говорить о более важных вещах, то вот Ради Хабиров проявил себя в конце минувшей недели тем, что создал рабочую группу, очередную 100-500 группу по поиску пропавших без вести выходцев из республики на войне в Украине. Надо же, как говорится, никогда такого не было, и вот опять. В документе о создании рабочей группы сказано, что аппарату уполномоченного по правам человека в республике поручено до 20 марта сформировать контактный офис и запустить его работу. Председателем группы назначили депутата Госдумы России от Башкортостана Ирину Панькину. Боже мой. Сопредседателем группы премьер-министра правительства, вице-премьера, наверное, все-таки правительства Руслана Хабибова. В состав также включили руководителя филиала фонда «Защитники Отечества» в республике Гульнур Кульсарину, военкома республики Михаила Блажевича, уполномоченного по правам человека Михаила Закамалдина и министра семьи и соцзащиты Ольгу Кабанову, а также других товарищей. В общем, любопытные люди в списке. Когда я читаю Михаила Закамалдина и рядом его должность уполномоченный по правам человека, это, конечно, отдельная песня. Ну ладно, как говорится, не будем останавливаться. Я к чему? Вот мы с вами прекрасно знаем, что более 9 тысяч у нас в республике погибших, только подтвержденных данных более 9 тысяч. Мы прекрасно знаем, что многие данные очень долго поступают, все потому, что как раз люди пропадают без вести, и ими, как правило, никто не занимается. Люди пишут куда только могут, нам даже на канал люди пишут в ужасе буквально, в слезах, просят помочь найти их пропавшего без вести близкого. Вот, я об этом уже рассказывал. Вот, хотя есть, конечно, более, скажем так, эффективные источники. Чаще всего эти источники связаны с украинской стороной. Вот, и туда многие в итоге пишут и находят, кого-то находят живыми, и кто-то даже попадает потом в обменные списки. Ну, то есть, вот, на низовом уровне этим давным-давно занимаются самые разные люди со самых разных сторон. И, казалось бы, властям, наверное, с первых дней стоило как бы на это внимание обратить и как-то все-таки тоже заняться. Тем более, что риторика, ведь день и ночь, поддержка семей, военнослужащих, вот бюджеты, вот, пожалуйста, вот герои, вот вам кадровые резервы. А тех, кто, значит, возможно, еще остался в живых, но оказался пропавшим без вести, вообще никак не замечали. Это прекрасно, конечно, иллюстрирует все то, что мы так, в кавычках, любим у наших властей. Это их полнейшее лицемерие. Вот. Но с гуманитарной точки зрения, давно нужно было это делать. Хотя, опять же, иллюзий питать не стоит. Мне кажется, от этих дармоедов в составе этой группы толку будет не так много. Посмотрим, когда пойдут первые жалобы от жителей республики, которые нам же в чат будут писать. Вот мы обратились в рабочую группу при главе республики, они нам показали фигу, поэтому мы обращаемся к вам. Помогите найти нашего близкого. Хотя я еще раз прямо говорю, что мы никому не помогаем. У нас нет для этого никаких ресурсов совершенно, никаких сил, времени и желания. В принципе, тоже, к сожалению, нет, потому что здесь мы
ну, скажем так, хоть и сочувствуем, может быть, беде отдельно взятой семьи каждой, но если говорить широко, то всех этих людей мы, мягко говоря, не оправдываем. Так, возвращаясь выше, вот Вадим пишет, что по поводу крыши, о которой мы выше говорили, в канале «Пульс Уфы» про эту крышу написали, что жители многократно писали комментарии Жилнадзору по поводу того, что крыша сейчас скоро рухнет, и ни хрена никто ничего не делал. Ну вот, понятно. А кто-нибудь ответит сейчас за это? Я думаю, формальных каких-нибудь стрелочников найдут, и это может быть какой-нибудь мастер местного ЖЭУ, да, управляющей компании, который тоже наверняка в курсе был и тоже начальникам обо всем рассказывал, но никто его не слушал. Так, а вот по поводу поиска пропавших без вести. Сам Хабиров создал более 10 добровольческих батальонов смерти. Сам теперь типа беспокоится о пропавших без вести. Ну вот и в этом лицемерие, безусловно. Так, в Калтасах тоже крыша рухнула, показывал Габасов, здание аварийное. Да, тоже, кстати говоря, промелькнула новость. Вот более, если по делу, действительно, Клара Целкина пишет, к Ирине Крыниной пусть обращаются с поиском пропавших, она быстрее поможет, конечно. Это шапито здесь не работает, вся надежда на суды, как бы это ни звучало. Пишет нам адвокат Павел Васильев. Не совсем понимаю, что он имеет в виду. На суды в какой части, по какому вопросу? В целом, конечно, отношение к судебной системе давно нам всем известно. Но да, мы понимаем, что иногда в некоторых вещах удивительным образом этот инструмент работает, если он не касается напрямую политики. Далее. Тот же Хабиров, кстати говоря, активничал в выходные в том числе. Ну вот, например, он про туризм вновь сообщил. Вместе с супругой побывал в Чешменском районе рядом с мавзолеем Турахана, где он уже как с писаной торбой носится который год, планируя создать какой-то великий, мощный музей кочевых цивилизаций. И мы всякий раз иронизируем, а знают ли об этом музее сами кочевые цивилизации, основные, я имею в виду. Те же самые казахи и далее по списку. Но вот Хабиров считает, что это будет чем-то великим. И на 26-й год намерен запустить уже строительство, собственно, самого музея кочевых цивилизаций, о чем он сообщает в видеоролике с места. Сообщает, что там некий настил завершили, прогулочный маршрут стал удобным и завершенным, и экспонатов, дескать, в визит-центре все больше и больше. Я, конечно, тут иронизирую, но, с другой стороны, я согласен с самим принципом того, что этот музей, этот мавзолей нуждался в каком-то внимании, вот. Но не перебарщивают ли они здесь с бюджетными тратами, я бы все-таки на эту тему задумался, да. Хотя, конечно, кто-то скажет, в нынешнее время, когда бюджетные траты и так совершенно бессмысленны и преступны, такого рода траты, может быть, и как-то оправданы. Хоть какое-то, я не знаю, наследие останется для будущих поколений, если останется, если доживет. Поэтому тут по-разному можно рассуждать. Сам я в этом мавзолее был, да, где-то в 15-16 годах. Конечно, зрелище было, с одной стороны, монументальным, потому что мавзолей в чистом поле, круто. С другой стороны, печальным, потому что это все было совершенно заброшено. Вот, и ни души вокруг на сотни метров, а то и километров не было. Вот. Признание умерших и без вести пропавших, пишет адвокат Павел Васильев, поясняя, что он имел в виду, говоря о судах. Угу. Ну да, признать, чтобы признать, наверное, там какие-то нужны все-таки доказательства или там сроки. Ну ладно, это, в общем, сейчас не имеет значения. Я думаю, что разберутся так или иначе, кто в этом заинтересован, кому это нужно.
Так, а по поводу снега Бабовна пишет. Лет 5 назад сами жильцы таких двухэтажек могли почистить снег. Теперь в домах не осталось крепких инициативных мужиков. Куда они все делись? Задается она риторическим вопросом. Ну да, ответы, я думаю, тоже более или менее понятны и на поверхности находятся. Так, дальше. Дальше по вопросам культуры будем двигаться. Группа Айола получила одну из главных музыкальных наград страны. Это заголовок издания УФА-1. О чем же речь? Она стала лучшей поп-группой года на национальной музыкальной премии «Виктория». Что это за премия? Я, кстати говоря, никогда раньше о ней не слышал. Возможно, она появилась в последние годы, но окей. А музыканты признались, что победа стала для них настоящей неожиданностью. По их словам, конкуренция в номинации была очень серьезной. Цитата. «Честно скажем, для нас это было неожиданно», сказали они со сцены. Среди номинантов были очень сильные артисты. Какие это артисты? Это «Моя Мишель», это «Руки вверх», А-студио и В-Тинс. Надо же, всех, кроме В-Тинс, я знаю, и знаю неплохо, по понятным причинам. Но именно Айола всех обошла и получила свою статуэтку. Музыканты поблагодарили всех слушателей и признались, что поддержка поклонников для них особенно важна. Тут, как говорится, друзья мои, вы знаете, вы прекрасно знаете, что мне очень сложно однозначно на эту тему реагировать. Круто, с одной стороны. Что тут скажешь? Вот наши ребята, да, молодцы. Огромное количество представителей поп-сцены в стране, и вот они их всех обходят. Не только своих визави по каким-то этническим проектам, а их тоже много, кстати говоря, по стране. Вот есть, например, среди жителей Севера, скажем так, популярная группа Отукен. Я даже слушать стал с некоторого времени немножечко. И еще много таких, оказывается, есть этнических проектов. И вот именно Айола побеждает, и это, наверное, неплохо, как минимум. Опять же, с точки зрения пиара, продвижения Башкортостана. И это хороший щелчок по носу официальным властям, которые должны понимать в результате, что все их усилия по этому самому продвижению бесполезны, а простые ребята, которые собрались силами и мыслями, могут это сделать буквально в минуту. Но есть другая сторона вопроса, вопрос политического, и здесь все не так просто. Повторяться не буду, я об этом говорил, когда мы ждали, или не очень ждали, тут опять же двояко, их концерта, в том числе в Берлине, который пока не состоялся, но вроде как не все шансы у них еще потеряны. Будет или нет, посмотрим. Если будет, то там и поговорим, как говорится. Вот. Адвокат пишет, были бы другие времена, может, был бы и большой успех. В другие времена, мы бы без всяких теней, сомнения, наверное, радовались просто-напросто, и это было бы потрясающе. Как когда-то искренне вполне радовались, я, по крайней мере, про себя говорю, победе Димы Билана на Евровидении в 2008 году. Да и другим победам, кстати говоря, которые тогда сопровождали Россию на разных направлениях. 8-й год, помните, да? Там был чемпионат мира по хоккею, там был выход на полуфинал Евро-2008 по футболу. Это все после долгого перерыва, это все на волне эйфории, экономических успехов и так далее, и так далее. На носу там был экономический кризис, его отголоски до России тоже дошли. Но это все такие мелочи по сравнению с нынешними проблемами. Я не могу не смеяться и сквозь слезы, видя в последние дни мемы в соцсетях, где используются 2 фотографии музыканта Андрея Губина. Я думаю, что вы знаете, опять же, видели, да, последнюю историю, связанную с его интервью Ксении Собчак. Я, знаете ли, даже посмотрел. С Губиным так или иначе связана молодость. Более того, я всегда
в некотором роде радовался тому, что он уфимский мальчик, по крайней мере, до какого-то возраста рос в Уфе. И, в общем, вот, все мы знаем, каким он был, каким он стал. И вот две фотографии, да, то есть это вот наше детство, а это вот наша жизнь сейчас. И физиономия Губина, его внешний вид как бы символизирует две совершенно разные эпохи. Хотя, конечно, его состояние на самом-то деле тяжелое и не вызывает никаких улыбок, а вызывает лишь сочувствие, если что. Вот. Так, самый крутой конкурс песен – это «Интервидение». Это шоу доказало, что поддерживает ЛГБТ, так как победитель – представитель этой социальной группы. Это Азат у нас иронизирует по поводу кремлевского конкурса, который был создан и реализован в минувшем году вместо Евровидения. Да, очень смешно тогда получилось. Что ж, с этим вопросом понятно. Билан одобряет. Павел шутит, да? Так, и вот еще, опять же, все-таки выходные позади, политики не так много, хотя, как вы видите, у нас любая новость культурная – это все-таки политика. И вот следующая новость, она уже, так скажем, из первых рук, в некотором роде эксклюзив. На первый взгляд, чистая культура, но нет, так не бывает. Побывал я в минувшую субботу вместе с несколькими десятками других наших земляков, соотечественников на показе спектакля. Здесь, в Берлине, был показан спектакль на нескольких языках татарского драматурга и политического общественного деятеля Гаяза Исхаки. Гаяз Исхаки – это наш предшественник столетней давности, каковых было великое множество, в том числе из наших республик, безусловно. Более 20 лет он прожил после Октябрьской революции здесь, в Берлине, занимался общественной деятельностью. Выходец, конечно же, из Казани, раз я упомянул, что он татарский, да. Вот, издавал журнал общественно-политический на татарском языке «Милли Юл», «Национальный путь». В общем, и только нацисты его отсюда изгнали, и он был вынужден переехать и остаток дней провести в Турции. Вот. Спектакль «Шаганак» о судьбе таких, как мы. Вот. Понятно, что тема была очень близкой тем, кто на этот самый спектакль сходили. Постановка современная, организована усилиями таких же мигрантов вроде нас, ну, правда, это, как я называю их, нормальные люди, да, которые работают там на нормальных работах, могут себе это позволить, ну, так или иначе. Вот, они это организовали, постановку, собственно, поставил с точки зрения профессионального подхода режиссер, который специально для этого приехал из Казани, из какого театра не скажу, но, наверное, это не суть важно. Спектакль, как я уже сказал, посвящен разным вопросам бытия, прежде всего вот национальной идентичности, проблеме сохранения родных языков, проблеме морального выбора человека, который оказался вдали от родины. В спектакле использованы несколько языков: татарский, башкирский, значит, немецкий, разумеется, в такой шуточной форме, и английский местами. Было очень комфортно смотреть, и субтитры на нужных языках, и так все понятно. В общем, замечательно. Большое удовольствие получил. Очень рад, что есть такие люди, которые такие вещи делают, и это возможно, и это очень вдохновляет, надо сказать. Что интересно, сама труппа – это не профессиональные актеры, представляющие из себя таких же мигрантов, живущих в разных местах Европы. Вот они собрались, как они рассказывали сами, за 2 недели до премьеры. До этого несколько месяцев репетировали онлайн, а 2 недели последние репетировали уже здесь офлайн. И 2 дня состоялся показ на площадке небольшого камерного, но настоящего театра. Вот. Я думаю, что так, видео вы видели, да, в процессе. В общем, как-то так. По-моему, правильно. Ну, что тут надо еще добавить?
автор, которого я вначале упомянул, разумеется, был запрещен в советские годы. В 90-е годы он был как бы возрожден на сценах Казани, как минимум. Вот сейчас не знаю, надо как погуглить, посмотреть, вошел ли он уже в список запрещенных, ведь он говорил о важных вещах, о независимости, о суверенитете как минимум своего народа. И, скорее всего, такого рода люди на сегодняшний день являются, ну, скажем так, красной тряпкой для тех, кто принимает решение о том, что можно показывать, а что нельзя показывать. Вот. Азат, я вас поздравляю. То, что вы сдали немецкий набой, испанский на B2, я-то вот B1 получил, но я считаю, что это сильно авансом. Вот. Понимать еще что-то могу, но говорить это практически невозможно. Вот. Ну, может быть, со временем как-то продвинется, хотя для этого надо практику иметь. А где ее взять? Ладно. Хотя, кстати, вот в спектакле те эпизоды, которые на немецком звучали, ну, они звучали, опять же, из уст таких же примерно, как я, носители, так скажем, языка в кавычках, поэтому это было, в общем, понятно, без перевода, и это было не так много. Вот, Башкортостан упомянут очень хорошо и в языковом плане, и в смысловом плане это показано. В общем, прекрасно, очень хорошо. Я считаю, что молодцы ребята. Вот. И это была завершающая новость нашего сегодняшнего эфира, нашей встречи. И поэтому я буду заканчивать. Благодарить вас, дорогие друзья, за эту встречу. Не забудьте про лайки, комментарии и любые другие способы поддержки, в том числе финансовые. Мы в них нуждаемся. Вновь этот вопрос обострился, так скажем, в последние дни. Спасибо. И до встречи в другие дни. Мы планируем на этой неделе, опять же, какие-то интервью. Сейчас вопрос решается с кем и когда. Ваши пожелания слышим, связываемся с теми, кого вы рекомендуете. И люди реагируют, к счастью, позитивно. Поэтому, как говорят, следите за анонсами. Зур Ахмед и до встречи завтра. Всем пока.